Уникальное расположение Забайкальской Агинской земли на стыке трех стран– России, Китая и Монголии – сыграло свою роль в формировании культуры, традиций, которые в течение времени бережно сохраняются и развиваются. Ежегодно в феврале буддисты всего мира отмечают один из самых любимых праздников – Новый год по лунному календарю, праздник белого месяца Сагалган. Каждый год дата праздника выпадает на разные числа, но чаще всего это февраль, начало или конец, решает Луна. Длится праздник месяц и делится на три основные фазы – канун, подготовка к празднику, первый день Нового года и остальные дни праздника. С 2015 года первый день Сагалгана в Забайкальском крае официально является выходным днем. В России Сагалган празднуют в республиках Бурятия, Калмыкия, Тыва и на Алтае. Подготовка к празднику начинается задолго до наступления Нового года. Каждая семья готовит уусы – домашний запас мяса на зиму, полуфабрикаты, кисломолочные блюда, приводит в порядок дом и усадьбу, обновляет божницу и народные костюмы, участвует в серии хуралов, молебнов своих дацанов, посвященных 15 чудесам Будды, готовит подарки для родных и знакомых. В течение месяца буддисты навещают друг друга. Одним из важнейших элементов Сагалгана является ритуал Золголга – приветствие, благопожелание. Суть его заключается в особом подношении к приветствию, когда это не просто формальность, а ритуал, где проявляется уважение к близким. Приветствуют друг друга по старшинству и по степени родства, с пожеланиями счастья и благополучия. Обряд Дугжуба считается мощным эзотерическим обрядом и является символом духовного очищения и проводится для того, чтобы благополучно перейти из года старого в год новый, избавиться от груза прошлогодних бед, грехов и несчастий. Хурал Цидорхамо посвящен защитнице Палден Хамо. Он проводится на рассвете первого дня Нового года по лунному календарю. Последний день года до рассвета следующего дня является особым временем Палден Хамо. Считается, что в этот час она не сходит на землю, обходит ее и дарует всем обратившимся к ней свое благословение. В знак наивысшего уважения буддисты одаривают друг друга ходаками и различными подарками. После всех обрядов начинается празднование Нового года. В этот день в Агинском округе по традиции проходит народное гуляние. Здесь каждого радушно встречает в родовой юрте, угощает бурятской кухней, одаривает благопожеланиями и подарками, а также каждый может попробовать свои силы в народных играх. Хэр-шалга – древний бурят-монгольский вид традиционных состязаний по разбиванию хребтовой кости, где участники состязаются в умении сломать предварительно вываренную хребтовую кость крупного рогатого скота. Ургот-аталга – перетягивание длинного шеста с петлей, предназначенного для ловли лошадей и скота. Шагэ-наданг – бурятская традиционная игра косточками бараньей лодыжки. Отдельно взятая косточка – символ скотоводства, обозначающий тавон-хушуң-мал. Традиционные 5 видов скота, которые имелись у бурят. Хонинг – овца, яман – коза, ухор – корова, морин – лошадь, тымэнг – верблюд. Игра имеет несколько разновидностей. Можно сфотографироваться в национальной одежде, приобрести на память этнические сувениры и принять участие в национальном танце йохар. В целом праздник наполнен общечеловеческими ценностями, чистосердечием, почитанием старших, уважением друг к другу. Сагалган воплощает народную память, жизненную мудрость и опыт духовного совершенствования.